Знаете, в жизни не все всегда бывает гладко. И в тот момент, когда человек сталкивается с трудностями, он должен проявить выдержку, силу воли. Я в свое время не выдержала трудностей. Я согнулась, скажем так, но не сломалась. Так случилось, что я работала всегда в школе, 23 года я проработала в школе. Случилось так в жизни, что в школу я не смогла возвратиться. Мне пришлось работать на работах, на которых я не умею работать. И я, я не смогла, понимаете, в моей жизни стал присутствовать алкоголь, я вела себя, скажем, честно, недостойно. И вот в результате <coughs> не смогла воспитывать свою дочь, не смогла содержать ее материально. Поэтому оказалась здесь, в исправительном центре. Я осознала то, что я должна была выстоять, выдержать. Возможно, это были временные трудности. Я осознала свою ошибку. И тем более здесь передо мной открылись новые возможности. Я Писала и раньше, я писала стихи. Ну, писала, это стихи были для детей, для школы. Здесь я очень много переживала, думала. И здесь я стала писать стихи о жизни, о людях, о своих переживаниях, о своих взаимоотношениях с людьми. И... Думаю, что я смогу этим заниматься и дальше. Ну, разные бывают темы, разные бывают размышления, в зависимости от ситуации. Вот сейчас некоторые мои подруги, скажем так, по несчастью, готовятся к освобождению. Вот и тоже навевает. Разные мысли. Я вот конкретно им сейчас, как раз им, я сочинила стихотворение, которое назвала случайные попутчики. Ну, если можно, я зачитаю немножко. В жизни бывают ветры и грозы. Часто случаются солнышко, лучики. Через страдания Потери и слезы. Все мы случайные с вами попутчики. Разные судьбы, возрасты, звания, разные взгляды, мечты, пожелания. Общее только души состояние. Все мы в зале сидим ожидания. Самое главное не ошибиться, правильно выбрать и выход найти выстоять, выдержать и утвердиться, и человеком по жизни пройти. Собственно, я желаю это своим товарищам, чтобы так было. И это в стихах вот у меня отражается. Когда-то в юности я в своем городе обращалась и в союз писателей. Наверное, в каждом городе есть такие союзы. Вот. И вот сейчас я очень хочу, вернувшись домой, опять обратиться в этот Союз поэтов, Союз писателей, предложить материалы со своим творчеством. Может быть, они поддержат меня, может быть, они помогут мне печататься. Но в первую очередь, я очень соскучилась за дочерью. Я очень хочу приехать пойти в тот интернат, в котором она находится, встретиться с ней, посмотреть, какая она стала сейчас. Мы все-таки три года с ней не виделись. Сейчас ей уже в этом году, в июне месяце, будет 14 лет. Думаю, что мы поймем друг друга, но очень боюсь, очень боюсь, что это время, когда меня не было, она, конечно, меня не забудет, но дети, ее друзья в школе, в интернате, которые ее окружают, дети обычно жестокие. Я боюсь, что... Ну вот скажут ей, мамы твоей нет, мама твоя не едет, мама тебя бросила. Я очень этого боюсь. Что сказали Я очень за тобой соскучилась. В принципе, все понятно. Вы всегда были творческой личностью, да? Да. сейчас вот у вас творчество так стало как бы более глубоким. Да, наверное, знаете, в трудных, вот именно в таких моментах человека, наверное, пробивает. Вспомнила. но ну, у меня такая красавица. Вы поддерживаете отношения с Ну, поддерживали до определенного момента. А потом. Переписывали, да? Да. Потом так сложилось. Ну, возраст, ну что такое еще, да? Ну, ну напоследок. Вы знаете, вот тема мамы мне очень близка, тема мамы. Если можно, я прочитаю стихотворение про себя. Я его так и назвала, я мама. Оно, правда, так еще не очень доделано, вот видите, как черновик, некоторые строки. Моя дорога... Термием, тернием обвита, судьба не раз преподнесла урок. Я мама, это значит, я защита, ведь я всему начало и исток. Я мама, это значит, я надежда. Сгибаясь, с верою я поднимаюсь вновь. Я многолика, я сильна, но прежде я мама.